Всем привет, с вами Ветви. Всем привет. Здрасте. С вами сегодня Лера, Рая и... Леша, Спасибо. Сегодня с вами Сергей Мартынов, Илья Кэпцой. А меня кто представит? И Мария Мак. Спасибо. Спасибо и на этом. Иван Бронин, Марина Мурзаева и Илья Цой. Опять он. И мы встречаем вас после новогодних праздников. У нас накопилось достаточно много новых историй, и мы готовы ими с вами поделиться. Чего не так? Чего не так было? В смысле, вообще-то... Наверное, кто-то успел соскучиться по нашей болтовне, но в первую очередь, конечно, сами, да. Мы в первую очередь сами. Я, наоборот, успела отвыкнуть. В общем, какие новости были за последний год, за последнюю неделю Нового года? Лично у меня или у всего города? Ну, не знаю, можешь рассказать о чем угодно. Вот Навального, например, не допустили. Ой, начинается. Самая такая новость, запоминающаяся в 2017 году. Не помните? Вы не помните какая? Ну давай, скажи нам, какая это. Когда во всем городе свет отключили. Мы-то помним просто то время, как в первый раз отключили свет. Мы помним в то время, когда люди без света жили вообще и со свечами. Да это революция, ну просто не знаете, как это бывает. Это все Ильич. В ушедшем 2017 году я стала светленькой. Стала мамой, что-то такое должно было быть. Я нашла работу первый год, когда я не работала Снегурочкой в 2017 году. Вот они, самые главные изменения-то. Но в любом случае, ты этот Новый год наконец-то встретила, не ходя по подъездам. По чужим детям. Ну, просто кто не знает, Марина действительно ветеран снегурочьих дел. На мастер спорта Мастер по спорта. снегуриванию, да? На 7-м году снегуривания я решила завершить снегуривание. Ты же одна снегурила, бывала и без деда? Нет, всегда с дедом. Всегда с дедом? Всегда с А, ну это в бизнесе небезопасно просто без деда. Должен быть, Всегда должен быть дед. должен быть прикрывающий чувак, который возьмет мзду и все разрулит. Должен быть мужчина, чтобы... Цац, когда Мы хотим поговорить о том, что вас волнует больше всего, и в последнее время, вот, допустим, меня волнует мост. Мост рядом с синема-центром, мост через озеро, где раньше стоял карась. Так, вот, отлично. Как его переделали? Там типа еще один мост сверху Я не положили. была там, я не знаю, кого переделать. А что реально с мостом, вы объясните? Замочки убрали, все, любви нет. Там стоял карась, его там ломали, его воровали, но он все это Я не пережил. понимаю, как можно утащить вообще. Он сколько весит? Не то чтобы как, а зачем? У меня насчет этого моста был другой вопрос. Какого черта карась делает на мосту? Его нельзя разве было поставить в воде? Воду. Ну, чтобы он из воды выглядывал. Ну, карась на мосту. Карась, ты Зачем? свободен. Да, карась. Плыви, Вилли. В общем, переделали мост. Он в 2 раза шире стал, это действительно хорошо. Не то, чтобы там был такой человеческий трафик, чтобы там люди в пробку попадали, там сигналили друг друга. я в Твиттере читал, Чё спишь там? Не сиди в телефоне там на мосту. Такого не было. Вот фотография. Я видела это, Да, видела. пожалуйста, фотографии. А сейчас он деревянный. Ну, то есть покрытие моста деревянное. Делали ближе к зиме. Когда потеплеет, во-первых, это дерево рассохнется, и там уже сейчас боязно ходить человеку за 80 килограмм, не лет. Мы там оставляли когда-то замок, но я видел там замок типа Петя и Саша, и там Вася, и... Эти и Саша, и Вася. Да, и... 3 друга. Ну, вы представьте, Атос, как Портос эти... и Арамис. вы представьте, как они должны звонить туда и говорить 21 век. У нас Я бы не стала заморачиваться, даже если бы я туда замок повесила. Это очень смешно, потому что замки вешаются как символ нерушимости отношений, и их спустя год просто... И все, и привет большой. У нас Лешка вернулся, и сейчас он нам расскажет, как же там было в Москве-то, матушки. Ой, в Москве-то, ребята, так там хорошо В Москве было. то ребята. Ну, на самом деле, в Москве достаточно классно, особенно если ты студент и молодой человек. За время учебы я успел посетить много интересных мест. Например, Увлекательная жизнь у него, Алексей. я не знаю, как рассказать интересно о том, о чем все знают. Типа, как будто в Москве произошло что-то новое за последние годы. Вот в Якутске действительно произошло много нового за полгода. расскажи про себя. Ну, я там учился, я же студент, что Ты же мне еще много делать? мест посетил. Так вот, если вы студент, если вы учитесь в Москве, вы всегда можете попасть, скажем, в Большой театр, и это будет стоить вам всего 100 рублей на любой спектакль. Кто-то заснул? Ваня съездил на чемпионат Европы
по бразильскому джиу-джитсу. Федерация Объединенных Арабских Эмиратов, между прочим. В Дубае ездил? Нет, это в Москву. Надо, скажи, в Дубае. И как результат-то? 4-е место по Европе в своей весовой. Я менеджер просто. Я как Конора Макгрегора продвигаю. А потом взял и улетел. Просто улетел, никому не сказав. Ну, точнее, мне не сказав. Улетел и полгода со мной не разговаривал, даже не извинился. И вот он прилетел, и угадайте, что тоже ничего не сказал. Не, ну Кэп, ну И как вот так-то он можно, здесь. да? Ну, что ты скажешь, Леша, мне сейчас? Вы поэтому меня Спустя пригласили, полгода. да? Это типа интервенция, что ли? Это все Я жду записывается. извинений или как минимум автографа Шоколадку. от Дани. Какой шоколад? У меня есть автограф от Дани, он просто не здесь. Ты мне так говорил год назад. Прикольно, что ты даже не можешь ответить за свои слова и поступки. Он сказал: Лера, проводи меня до дома, там у меня лежит ты ночью не автограф приехал. Данилы Поперечного. Я провожаю его до дома, он такой: автографа нет, Ты ночью не... есть кое-что другое. Вот это шутки! Ну давайте про новости-то поговорим. У вас в голове есть какие-нибудь новости? Ну, давай про «Звездные войны» поговорим. Ты же Это начал. старая новость. Криптовалюты в последнее время. А, это когда денежки вкладываешь и потом проценты. Нет. Множество появилось мошенников, которые Да, биткоины продают продают. биткоины. Притом они их продают как физическую монету. И кто-то даже их покупает. А я Марина, купила, да, наверное. вот не купи. Протодьяконова стала еще популярней. А что там за скандал бы говорят? Какой скандал? О чем скандал? Леша привалился просто все. Я пробил дно, ребят, извините. Что меня вот лично раздражало, это спиннеры, которые заполонили резко наш город. 5 спиннеров, 100 рублей. Ваня просто их продает в том числе. Я их продаю и типа... Это мода. Приходят люди, там, взрослые. Спиннер мне дайте, пожалуйста. Ну вот, держите. А что с ним делать? Крутить. И все. Все? Ты говоришь, да. А он погоду предсказывает? И типа, и все, он крутится, и все. Ну, может, и трюк какой-нибудь с ним сделать. Что вообще нового произошло у меня лично за прошлый год? Что у тебя лично Я нового произошло? съездила во Владивосток. Про это, кстати, тоже был сюжет. На международный фестиваль КВН, школьных команд КВН. Мы заняли там первое место, что удивительно. Я начала сниматься в этом месте, в этой студии. В прошлом году мне исполнилось 18, как-никак. Что произошло в вашей жизни за минувший год? Нет, я не хочу свою жизнь за 2017 обсуждать, простите. Алексей? Я купил себе кролика. Вообще, какие классные фильмы мы за прошлый год посмотрели? Мне понравился фильм «Проклятие Аннабель», последняя часть. «Ла Ла Ленд» Ужастики. был. А, также «Оно». Очень классная экранизация книги вышла. Ремейк. Ремейк? Ну да, там миллион лет назад еще сняли, но там не смешной клоун был. Ну, то есть не Ну, так страшный. он и наоборот, тот страшнее, потому что он Да почему? такой, но он натуральный. Этот В смысле, когда тебя пугала натура? Я натуральная. когда тебя пугала натура. Ты видела такого клоуна, как Так был я его не боялась, он же реалистичный, что его бояться? А вот когда из него клыки торчат, я как бы, ну так из Вот вот стоит тоже один кровавый с клыками и пляшет, да, а другой реалистичный. Так ты видела, какой он жуткий, его взгляд стоит, этот клоун с шариками. Ты подойдешь к нему, хочешь сказать? Я бы не подошла, да ну. У него шарики желтые, вообще беспонтовые шарики. У какого? В этом году было много серий сюжетов. Вот, допустим, я очень много снимал обзоров на кинопремьеры. Я, если честно, не люблю кино. Я не люблю, когда много людей скапливается в одном месте. В общем, у нас, кстати, здесь, вы заметили, у нас скопилось Сообщество социопатов. некоторое количество людей, которые не любят людей. Вы понимаете, что это ненормально? Что мы должны как-то себя еще более пафосно назвать, типа сыновья Давида, и после этого просто к нам спецназ приедет и окончательно решит все наши Пока мы литературу не начнем выпускать. Ну вот мне запомнился сюжет, когда мы снимали в студии МС-тренировок и когда меня били током. Вот это было для меня самый яркий сюжет. И даже все мои знакомые, там, друзья говорят то, что... Я видел, как я по телеку током бил. Это было приятнее всего смотреть. Задаешься вопросом, друзья ли эти люди тебе? По нам видно, кто старался, а кто улыбался. Ага, ты просто не знаешь, каково мне было на самом деле. Ну да, действительно, ведь я же не проходил то же самое. Мучили нас в этом году не один раз. Кэп нас кормил острой лапшой. У меня реакции нету, ну что? Маша просто
Знаешь, какое лицо мне было? Такое... А, я про путешествие там что-то снял. И это надо было взять эту Я не смотрела. камеру, надо было с этой палкой ходить. И я ничего этого не делал просто. Влог. Что у тебя в багажнике? Пристегнись, пищать будет. Мы постоянно жрем, и это проблема. Ладно, концерт, сейчас приступим к делу. А, там написали в комментариях, что я стал толстый. Но я не стал толстый, я стал просто большой. Я не толстый же стал, вы толстых людей не видели. Вот видите каждый. Я даже не буду никак комментировать этот выпад. 2017 год, а вместе с ним уходит тренд, знаете, на что? На что? На вас. То есть на бороду. В Якутии зимой, грех без бороды ходить, это еще дополнительное. Потому что греет. холода Это согревает греет, это холода. серьезно. Борода. Попробую, не знаю, там, добыть где-то волос, налепить. Походить там. Мне нравится формулировка «добыть где-то волос». Ну, самое главное, то, что запомнилось, что наша студия сменила название на 10-м году существования. Теперь мы называемся «Ветви». Переименовались. Почему «Ветви»? В очередной раз повторяем для того, чтобы свежее быть, для того, чтобы на интернет больше ориентироваться. I don't know. Да, и, чтобы ассоциации разные брать. Кто-то, возможно, просто воспринимает «Пропеллер» до сих пор как какую-то детскую передачу, а вот теперь мы детский блог. С вами были Ветви и... Пока. Пока. Всем пока. Пойдет? Оценка отлично. Выбери свой путь. Поступай во ФСИЭН.